В рамках завтрашнього дня, 18 червня, в рамках концерту пам'яті Юрія Візбори була Кучава, будемо говорити. От просто зараз наші вам вітання. Ну що? ну що? Я думаю, ти тепер вже я... знаєш багато да, і я... про візбора, і про кучаву. Тепер будемо сперечатися, а хто більше знає? Запитуй. Думаю, я, нав, я навіть я не знаю, чи... я вам зараз писюна просто У нас матріархатна да, да, <рес> матріархат на просто на майданчику. А як з приводу матріархату на сцені завтрашнього концерту? Тому що а, і Юрій Візбур, і Булата і була, і була таку, відповідно чоловіки. Але авторською піснею займаються ж не лише представники сильної статі, чи будуть жінки брати участь у концерті? І якщо да, то яка ж їхня роль? не просто гитару подавать? Нет, почему? Исполнители женщины это как бы это один из таких равнозначных партнеров мужчины на сцене. В общем, это так. Нет, у нас участвуют, естественно, женщины. Во-первых, в нашем коллективе две Актрисы это значит, я и Юлия Городничук, и э, из приглашенных нами коллективов Таня Прибыль, которая солистка трио «Неслыханная прибыль». Притом у нас еще и музыканты замечательные, девочки наши, флейтистка, скрипачка, то есть у нас с женщинами все в порядке. И ведущая у нас замечательная из Киева, специально едет Елена Гаджилова. У нас із Києва відучі. Тобто у вас так само можна сказати матріархат, але ви в цьому поки що не зізнаєтеся. Ні, мужчин все одно більше. довго Мужчин більше. Тут в нас також в студії більше мужчин загалом. Але матріархат, скажіть, Олена, це ви всіх організовуєте так і докупи, і докупи, і щоб ці всі барди не займалися бардуванням. Собі не сиділи на пеньку, не грали що хочуть, а зібралися нормально і зіграли все добре. Ну, у нас насамперед. довольно да, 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 единая такая власть в этом концерте. У нас есть еще администратор замечательный, это исполнительный директор всеукраинского объединения деятеля авторской песни, Ксения Калиниченко. То есть ну, в ее лице, да, матриарка. мы нашли в ее лице, нашли, так сказать, администратора замечательного. Она организационно все это на себе тащит. Ну, а уже творческую часть как бы была предложена возглавить мне. Ш, собственно, ну как бы, мне не привыкать. Насколько складно было готовиться до концерта, насколько складно было все организовать. Организовать людей, которые приезжают Налыша из Запорожья, с куточками Запорожья, а из других мест. Ну, у нас, к сожалению, уже вот понятно, что не будут иногородних, из Донецка... Ино из Киева. Из да. Донецка не может приехать Вадим, дороги, они на транспорте, он mm -hmm. не может выехать. Суммы, к сожалению, тоже не будут, но я вас уверяю, что у нас концерт э, нисколько от этого не пострадал, потому что, в общем-то, я знала, что ребята могут не быть исходя из того, что И в стране ситуация. происходит, да, поэтому мы готовили программу самодостаточную, а были места, куда они могли вписаться. Но на самом деле скажу так, я работала с огромным удовольствием. Во-первых, сам материал он прекрасен. А Куржава и Визбор это два столпа, это два крыла авторской песни. То есть, с одной стороны, вот завтра эта фраза прозвучит, но я немножко опережу события: Булата Куджава создал язык авторской песни. А Юрий Визбор включил в диалог людей. Он начал этим языком разговаривать с большим количеством людей. То есть вот, вот если так их роль очень коротко характеризовать, это с одной стороны. И вот на почве того, что все мы любим Визбора, и все мы вышли в той или иной мере из Визбора и Закуджавы, самые разные поколения сошлись, вот на, сойдутся завтра, завтра, на этой площадке. Да. Это Александр Паталах, э -э Анатолий Амельянович, Это первый клуб «Самодеятельная песня» – это часть знаменитого трио «Экипаж», в котором еще Шура Кужель пела, вот наш знаменитый политический деятель, и, и так далее, все поколения, заканчивая самыми маленькими нашими ребятками из кружка авторской песни «Городского дворца детского и мужского творчества». Самые младшие участницы 11 лет. На старшему сколько? ну, наверное, я не знаю, сколько по лет. <laughs> он меня гораздо старше. А, Но я... они все в форме, они все красавцы. Я всех Давай, люблю. все люблю. Давайте все-таки дому возможность человеку я <laughs> да, что да, сказать. Да. Вам хоть песню дозволили выбрать самостоятельно? вопрос ну, не в бровь глаз. На самом деле, у нас действительно, поскольку есть руководитель, он, собственно, решает, как в любом театре. Есть руководитель, он, как кто-то правильно сказал, Режиссер должен быть деспотом, иначе театр просто развалится. Но, с другой стороны, <с я не могу <с пожаловаться <с на то, что недостатка как бы, моего участия Устория есть какой-то не недостаток, концепта. да, потому что пришлось писать аранжировки для музыкантов, то есть весь материал выдерживает э, нормальное, ну, то есть такое полноценное музыкальное оформление. Это мы уже давно, в общем-то, выяснили. Э, будут принимать участие пятеро музыкантов. Все работают с большим удовольствием. А, ну и несколько песен тоже исполняют. Просто в чому, чому запитую, якщо відкрити збірки як Візбора, так і окуджави, важко обрати найулюбленішу композицію. Навіть я я не є виконавцем авторської композиції, але я не можу однозначно сказати, що мені більше подобається, у що найбільше подобається. у Як вибрати? Так і є. Наверное, даже нет, в -то, на этот вопрос, Тому що ну, може быть, в кожен конкретний момент времени, или, а, от, как, от, поток настроєння, да, може бути як лікарство в якомусь. определенной болезни, нужен какой-то или автор, или какая-то песня, которая вот, помогут. За диагнозом вот. выпущить мы не будем, да. Да. а с да? Висбор, да. А? Да. Так и говорят, что Висбор психотерапевт. Его так и называют. То есть вот как бы, когда пытаются, ну как бы, искусствоведы, да, от авторской песни такие эту жесть, многие говорят, что кто он, рассказчик, сочинитель, наверное, психотерапевт. человек, который в наше тяжелое время и в то время держал норму. Норму восприятия жизни и человек этим счастлив, то есть вот там. у выполнения запоризских. Сто процентов. Сто процентов. Вчера у нас был прогон концерта и казалось бы, я все это наизусть знаю и знаю кто что поет, знаю кто за кем идет, но меня настолько саму захватило вот это, как вот это все вместе складывается, ой, и мы вышли, Жан говорит. Я бы с удовольствием, сам бы этот концерт бы послушал. Ну, Подивите на телеканале Запорожье, потому что мы будем делать да. полную версию завтрашнего концерта. Да, Повторим вам, можно. Спасибо. Да, действительно, вот действительно, вот, вот я, ну как сказать, всегда какие-то такие, я, я понимаю, что могут какие-то быть накладки, все что угодно, но тот материал, который завтра будет звучать в концертном зале в Неглинке, это... Это просто, это вот квинтэссенция жанра. Это, это а круто. Чем користувалися вот каким принципом для того, чтобы выбрать что самое, каким материал нас завтра презентовать? Mm -hmm. Ну, у нас дело в том, что в репертуаре нашего театра у нас ну, несколько программ и спектакль был по песням Акуджавы. То есть у нас достаточно большой репертуар. Так и у ансамбля, и у солистов, и дуэтов и так далее. То есть у нас проблемы не было. Вот мы предложили участие в концерте вот, определенным людям и поинтересовались, что могут предложить они. Значит, кто-то что-то захотел выучить, специально учил, как, допустим, трио «Неслыханная прибыль». Они до этого плотно с песнями Акуджавы не работали. И бара довелось, и теперь они такие, ой, какие Это классные песни. Слышу. Какие <с классные песни, мы и дальше будем. Допустим, ребята мои молодые, у них они э, учили в течение года вот кружковцы, они учили песни Акуджавы но просто они по программе их проходят. И те, кто достаточно, так сказать, хорошо и э, ну, делает это уже ну, почти профессионально для своего возраста, те попали в этот концерт. Э, Паталаха Амелинович, но ну, это люди, которые я еще и даже и не знала этих фамилий, еще была очень маленькая. Они уже все это пели то есть там проблемы не было, они дали список, мы выбрали и сложили это все, ну вот так. Пам'ятаю історію, коли Візбору довелося в якомусь фільмі виконувати композицію, написаного Коджавою. Не пам'ятаю зараз, не згадаю назви фільму, але таке було. Я не помню такого все Навірно, там ді. Уже ізготовлене полі, щоб літній дощ, та пісня, пісня фільму. Uh -huh. Я не знаю про таку ситуацію. Ситуація в іншому Что була, там, бо да? ми mm -hmm. колись mm -hmm. загадували таке питання є пісня? Да, ну, ладно. Не, не згадаю. Uh -huh. Пам'ятаю тільки про те, що ну тобто це э, викликало певний резонанс. Mm -hmm. бо будь будь-якому геній виконує композицію іншого генія. А от якщо сьогодні ви розглядати цю Ситуацію, то знову ж таки, наскільки це відповідально? Жан написав, ну, скажімо так, він зробив музику більш сприятливою, тобто це буде не лише гітара, а це обробка, яка наблизить будь-якого глядача і будь-якого слухача до текстів і до музики власне, і Візбора, і Окуджави. І це вже певна трансформація творчості. Але кожна людина, яка виконує так чи інакше, під себе буде ще більше трансформувати. От е, наскільки велика відповідальність залишити візбора і куджаву у їхньому первинному, скажімо так, варіанті, да, да такими, якими ми знаємо їх, е, е, і при цьому сучасними, зрозумілими, пропустивши через себе, я ісходя е, з этого приглашала учасників, тому що многі багато поють поютвізбора, але не завжди чувство міри. У людей присутствует не всегда достаточно вкус. Кто-то пытается себя выразить через эту, чрезвычайно, кто-то свое умение играть на гитаре, кто-то свой вокал, кто-то там еще чего-то, улыбку красивую. и ведь кожи на, на голос может Безусловно, другой может быть они изменены. Другое дело, насколько это необходимо, насколько это органично, насколько это естественно для этой песни. То есть на самом деле, я вот почему мы театр песни, я такой секрет открою: театр авторской песни это вернее, авторская песня это театр одного актера, где партнером является зритель. Соответственно, мы можем применить все законы театра, но вот, вот в таком диалоге, в прямом, да, вот вышел один человек, и он общается не с партнером по сцене, а со зрителем как с партнером. Исходя из этого, можно песню рассматривать как маленький спектакль. И по тем же самым законам постановочным спектакля, да, то есть сквозное действие, сверхзадача, это все есть, действие. И главное действие в основе Не демонстрация собственных возможностей, да, или там, красование себя, показы, там, себя любимого, о чем песня, о чем поем, да, так сказать, какую идею мы вкладываем, чего мы добиваемся этой песни, исходя из этого, вот, возникает естественное состояние исполнителя. То есть, если оно, если правда, то это сразу слышно. Когда человек начинает делать вот так, вот, то и себя красиво показывать, у меня таких исполнителей в концерте нет. Купию ваты. Ну, это на, может быть приемлемо для первых этапов вот, вообще в, в развитии исполнителя как такового. Вообще, надо сказать, что вот именно Акуджава, и, в большей части, наверное, даже Акуджава, это материал, на котором очень здорово проверяется исполнитель. То есть при внешней простоте и безысканности вот, мелодии, да, исполнить таким образом, чтобы это было интересно и... А, и как-то трогала, чрезвычайно сложно. Может быть, потому что как раз а, эти песни лишены внешнего какого-то флюра, и не за что зацепиться, вытащить таким образом, чтобы там, ну, там незачем не ну, притаптывать ножкой и так далее. Да? У них есть а вот такая правда добры, глубина. Да, то есть, будьте добры если там зацепить. Есть, то... Давай да. это спробуем, Ну давайте попробуем. Ну. Когда <сёк> джаву, давайте, значит, тогда давайте. тогда будет серьезная песня. <сёк> Но она очень хорошая. Молитва. Так, ага. ага. Перегрелась. Перегрелась. Да, да. уже... У меня есть дежурная шутка на уже. этот еще. Гитара, как и человеческий организм, иногда Ой. расстраивается. О, сильно расстроилась. Ну вот один из принципов, пока он настраивается, один из принципов, так сказать, вот подбора участников был именно вот то, чтобы на сцене была правда. Чтобы на сцене были люди, которые искренне делают то, что они делают. Это принципиальный подход. Вот. Могли кто-то обидеться на меня. Ты должна была часто в людей, чтобы они не показывали себя, возможно. Я таких просто не приглашала. Просто не. Не приглашала таких просто. свои Я просто что не единая буква не... Ветра. по поводу, ну, стремимся. А по поводу подражания, мы же говорим о искусстве. А искусство подражать не бывает. Есть творчество, которое, может быть, на первом этапе как-то вот... До чего-то дотягиваться. Искусство это всегда что-то новое. То есть мы пытаемся... Мы уже об этом говорим сейчас о авторской песне. Все. Даже не могу сказать однозначно. Ой. -ой, -ой. <связывается> <связывается> пока земля еще вертится. Пока еще ярок свет. Господи. Дай же ты каждому чего у него нет. Мудрому дай голову, трусливому дай коня, дай счастливому денег и не забудь про меня. А земля еще вертится, Господи, твоя власть, дай рвущему к власти на властвоваться в сласть, дай передышку щедрому. хоть да, исход. меня. Я знаю, ты все умеешь, Я верую в мудрость твою. Как верит солдат убитый, Что он проживает в раю. Как верит каждый ухо, Тихим речам. К веруем и мы сами не ведая, что творим. Господи, мой Боже, зени мой, пока земля еще вердится и. my 18 червня в 19-й годині концерт пам'яті Юрія Візбураї була та охуджави найкращі композиції у виконанні найкращих і найчесніших людей. В цьому ми переконалися. Хай вам щаститься. Побачимося вдалих днів, вдалих концертів і публіки, яка дійсно відчувала б серцем про що ви говорите зі сцени. Ну а ми у свою чергу ще маємо перейти до чергового блоку нашої програми. Це телесеріал Життя, як життя. Дивіться, потім зустрічайте ще одного гостя. Сань, я хочу тебе сказать, вот все-таки не зря ты пошел в военные. М? Ну завидую твоей решительности. Пришел, увидел, победил. Вы с Катюхой сколько знаком?